Добрый день, уважаемые дамы и господа. Добрый день, дорогие товарищи. 1 октября 2023 года, за бортом плюс 14, 12 часов 45 минут. Город Санкт-Петербург. Ну, такая вот у нас погодка и такие вот у нас времена. Треть осени, как корова языком слезнула. Сентябрь пролетел, оглянуться не успел вообще, вот просто физически не успел. Так, как нам лучше ехать? До бабушки? Да. Что на Литейном мосту творится? Все как всегда. То есть лучше туда, опять-таки, через этот самый, через Троицкий мост. Отправляют через Литейный. Желтенькое типа показывает. Да. Ну давай проедем, может не торопимся. Если по набережной, тут вообще... Поехали по набережной, тут вообще зелененько. Заодно и посмотрим, или так, или так. Ну давай проедем по набережной. Минус 5 минут по набережной через Литейный, через Черную речку. Угу. Через Карповку не хочешь прокатиться, посмотреть? Ветерок-то сильный. Ветерок-то хороший. Вчера, если... Сейчас понять вот его откуда дует. Так, Да ветер вот, смотри, западный. по тополям-то. Да, ветер западный, то может быть действительно на Карповке легкая наводненица. Поехали, а потом там через Кантемировский мост спустимся. Не через Кантемировский, мы наоборот по набережной допилим. Ну да. Ну. Мы Или проедем через Черную речку прямо через туда. Черную речку прямо там-то, да. Ну, поехали, друзья, поехали. Ну, Литейный. О, какие волны. Ого. Слушайте, знаете что? И Сегодня воды-то много. судоходство прекратилось по рекам и каналам, я вам точно говорю. Нифига себе. Это вот сколько. та ситуация, когда это просто-напросто невозможно. Здесь, во-первых, волна, прямо как в песне «Эх, Ладога, родная Ладога, метели шторм да грозная волна». Хотя вон тут в акватории вон там маленький плавает. Ходят. Хорошо, но почему капитан дальнего плавания, но ходит? Вот этот вот у меня вопрос. Я не являюсь... У меня есть друзья, которые оканчивали мореходку нашу, и военные моряки. На военных у меня значительно больше моряков. Они меня простят, если я говорю ходит или плавает, это для меня одно и то же. И они в моем исполнении это тоже должны смириться и принимать как само собой разумеющееся. Тогда прямо. Или ты вот тут хочешь? Да и тут, в принципе, он там... Да нет, нам на набережную лучше. Там тогда посмотрим, как тут обстановка у них. Там уже вчера я уже смотрел, уже было достаточно оперативно, так сказать, они работали. Они сегодня, если что, сегодня какой у нас день? Воскресенье уже, да? Воскресенье. Ну, наверное, за сегодня еще не успеют. До воскресенья. Кто работает до воскресенья? Все, умоляю. Я думаю, что они работают в воскресенье. Я просто к тому, Вон что корабликов много. они не могут войти в реки и каналы. Ну да. Высокая вода, если то им туда не войти. Вчера мы же видели высокую воду На Черной речке. на Черной речке, а мы тут вот, Пряменько ты хочешь? да я не знаю как. Или кривенько? Ну, для начала вот этот ряд, они, видишь, там Ну этот прямо типа, а этот все разъезжаются. Да это мы уж там решим, как мы тут поедем прямо или криво. Ох, еще один.
умный. Ну, вот они такие вот умники. Вот принципиально. Ленд-крузер, вот я принципиально бы его не пускал, и я тебя тоже не принципиально не пущу. Не из-за того, что, а потому что. Давай, давай за мной, не пускайте его, правильно? Мы прямо проедем. Зачем? Я хочу посмотреть, как обстановка. Так а смысл? Вот они, закатали. И ты посмотри. А, они еще вот высоту не набрали. Ну поехали. Как хочешь, так и поехали. Я прямо сейчас проскочу. Вот, хочу посмотреть тут как. Ну, вон залили уже, посмотри, высоту. Ну, до сюда уже залили, но видишь, они не все залили. Вот здесь не залито. Видишь, еще А вот почему? тут вот не вы. Ну, не знаю, почему они не выровняли. Вот тут вот. То есть это может быть отдельный план А мероприятий. здесь часом не кирпич висит? Мы Нет. как-то так лихо едем? Нет. Без семафоров. А потом закроют вот эту часть, да, получается? А потом, получается, закроют. Ну там хотя бы, может быть, 2 полосы будет, или тоже в одну? Здесь хотя бы до Комсомола будет открыто, понимаешь? А к Комсомолу у тебя И поворот вот, не и вот будет, это да? хотя бы будет открыто. А там менты Там менты, да? Да, там менты Ну, были. поехали, ладно уж. Ну, мне-то надо туда уже, что тут делать-то? Это же с безысходности, это же не от того, что я хочу так. Никто за нами не гонится, ну раз Да не ему гонится. никто не нужен, господи. Ты ж Карповку хотел. Или ты по Я этому? Карповку и хочу. Давай, желторотый. Тири-ри-тири. Ти-тири-тири. Ти-тири-тири-тири-тири. Уже осень. Снова осень закрыта. Вот теперь комиссара Смирнова туда односторонне отсюда. Красный. Вижу. Видишь? Да, А вижу. я знаков не вижу. А вот знаков я тоже пока что не вижу. Вот и в этот едет. Оттуда. Ну, оттуда. Вот там знаки, как будто бы оттуда односторонние. Знаки. Вот было отсюда вот тудой. Вон, видишь, я там Где? вижу, вот там, на том столбе, Ну. где светофор, там знаки, которые обращены лицевой своей да, стороной туда, туда. поехали. Кирпича здесь вот уже закрыт. Или Ну, не было. непонятно тут Ситуевина. Да как бы и туда, и сюда стоят. Припаркованные. Значит, еще не решили окончательно. Ты посмотри, как флаг-то развивается. Да, флаг, друзья мои, 15:00 и ветер западный. Вон тоже все полотнища. Так, ты тут что хочешь? Завод Мезон. Кстати, на заводе Мезон работал знаменитый подводник А что делает завод? Мезон? Маринеско. Всякие такие полуэлектронные компоненты для... Делал, во всяком случае. Ну, Так, живой еще Мезон-то? слушай, ну тут как сказать-то? Как есть. Как есть. Не могу сказать, что он живой, но не могу сказать, что он умер, потому что сама структура, так же как мне, например, очень жалко объединение Светлана, но когда-то объединение Светлана делало огромные там всякие лампы, которые огромного размера и так далее. А теперь эти электронные компоненты там... Ушли в небытие. Да нет, не ушли в небытие, они теперь превратились в микроскопические. Там кто говорит, что наша электронная промышленность погибла совсем, да, она отстала. То есть вот эти вот 30 лет, которые были, мы их, в общем-то, профукали, потому что не развивали в этот момент. Осталась та, которая была. Вот. И там, например, большие мощные интегральные микросхемы, да, мы не можем делать, потому что у нас нету оборудования и компетенций для производства этих на современном уровне. При этом на том уровне, который был до 90-го года примерно, он есть, он остался еще. Какая там туча. Вообще такая, вот знаете, погода тревожная.
223 47 49. Продается квартира наверху. Видишь, как белетаж. Ой, белетаж, этот самый. Наоборот. Как он называется-то, на крыше который. Ну, в общем, я старый склеротик, я имею право все забывать. Оба-на. Видишь, как высоко? Высоко вода, очень высоко. Вы посмотрите. А дамба когда была, так тут заливала, именно проезжую часть заливала. Да, Менты стояли, не пускали. Чтоб вы знали, самое низкое место в городе, то есть где вода поднимается и в первую очередь затапливает, именно проезжую часть. Я не говорю всякие спуски к Неве, а это вот здесь вот на Карповке. Это самое низкое с точки зрения вот грунта, там где идет дорога Рядом с водой. рядом с водой. Вот здесь она затапливается. Это самое низкое место. Да, у Румянцевского садика съезд он низкий, но это не дорога, это просто спуск к реке, не более того. Интересно, дамбу закрыли или нет? Дамбу я не знаю, посмотри. В новостях, может быть, скажут там что-нибудь. Тудой? Нет. До этого самого, до Каменноостровского и по Каменноостровскому. Сколько до бабушки езды? Смотри по карте. Да зачем тебе, господи? Бабушке надо позвонить, сказать, что будь готова. Да, у нас таврическое определяет. Мельцерхолл, вот это называется. Не может определить. Оттуда переписать сюда. И что у меня такое? А, ну Wi-Fi, ладно, берем Wi-Fi. Интересное такое наблюдение, друзья мои. Если вы пользуетесь роутером Wi-Fi, 13 минут. вот, и вы, например, его таскаете везде с собой, и он имеет мобильное подключение, и вы подключаетесь к этому роутеру, и вы, например, находитесь дома в каком-то одном месте, телефон привыкает к этому месту, он идентифицирует эту точку доступа Wi-Fi как привязанную к данному конкретному месту. Потом вы берете эту точку доступа и увозите с собой, например, на дачу. Там сплошняком такая пробарили? Нет, чуть-чуть до Чуть-чуть. этого, до Чапыгина. Вот. И вы увозите ее с собой на дачу ставите. Естественно, в точке доступа все ее параметры остаются теми же самыми. Названия, там этот... Ой, забыл, как этот называется, там код-то, который внутренний, интернетовский. MAC-адрес. MAC-адрес. Все остается то же самое, которое было в городе. И вы включаете свой телефон, и карты Google начинают вас определять не как в деревне, а как в городе, там, где у вас до этого стояла точка. Пока ты не перезагрузишь. Зеленый. Ну, пока, да, так сказать, там какие-то Да. действия не сделаешь. День-два вот такое происходит, и
ты мечешься и, ну, ты мечешься, имеется в виду, на карте ты мечешься. Ну и что ты стоишь? Ах ты, эфиоп неграмотный, а. Да не должен ты тут стоять-то, а. Вот. К-742 СВ 198. Надо лишить прав. Он не знает правил дорожного движения. Вот Он- там не думаешь, что там написано знак Нет, стоп? Вот, нет, видишь, не на написан там знак стоп. Вот тут написан знак стоп. Здесь и стоит знак линии. стоп, потому что это наша стоп-линия. Мы едем. А он или не проехал тот, или выехал оттуда. Я не обратил внимания, Поехали. откуда он появился. Но там знака стоп нет. Там висит знак остановка запрещена и эвакуатор нарисован. Все свое умение управлять автомобилем ограничивают тем, что ты умеешь крутить руль и жать на педали, а знание правил дорожного движения отсутствует. Я бы вообще новый бренд какой-то у нас запускают, Idol модный, в противовес, которым от нас свалили. Реклама его только что была. И вот я бы, так сказать, заставлял бы раз в 5 лет сдавать экзамен. Сдал, все, допущен. ПДД? Да. За 30 лет, которые прошли, вот у меня будет, у меня в декабре будет 30 лет, и мне надо будет менять права. Черт возьми. Поедешь в свое любимое Туксово. Не в Токсово, а во Всеволожск. Ну, я могу сказать так, 10 лет назад я в Всеволожске их менял, я поменял их за час, наверное. Через 600 метров поверните налево. Ты бабушке позвонил? Я ж тебе сказал позвонить бабушке. Поверните налево. Повернем сейчас. Не волнуйся. Сан Санна, здравствуйте. Боевая готовность. Через 10 минут мы у вас будем. Хорошо? Все. Да. Все хорошо будем. Спасибо, пока. Ну, бабушка всегда готова, как пионер. Не лети, дай бабушке. Да я не лечу. Бабушка, если что, мы ее подождем. Ничего страшного. Просто там столько людей, которых тебя я... нервируют. Да, я человек такой мизантропичный, не очень по-доброму относящийся к людям. Думаю, обгонит из них кто-то, а я его еще больше буду мизантропить. Что, он не знает, что здесь камеры?
Лексусе. Или сбросил. А теперь здесь знак 40. Интересно, они камеры на 40 настроены? 50 висят. Через 600 метров на светофоре поверните налево на Богатырский проспект. Мы проехали уже камеры? Или ты не знаешь? Снизу, ой, вот справа была камера, а эту, ну, естественно. Впереди камера контроля перекрестка. Ну и что у нас тут будет в этом вот огромном несостоявшемся кинотеатре «Россия», который должен был быть самым большим в городе, если вообще не самым большим в стране когда-то. Поверните налево. Через 600 метров поверните направо на Серебристый бульвар. Да-да-да-да. Выключи уже, я уже дорогу знаю. Так, ладно, друзья мои, я уже доехал. Едем бабушку забирать, маму мою. Она, наверное, на улицу уже выбежала, стоит готовая. Давайте, всем удачи, всем счастливо.